Сдохните, дети богов, и слушайте песнь о начале времен. Была тьма, не было ни песка, ни моря, ни земли, ни неба, ни трав, ни ветров. Но в зияющей бездне лед встретил огонь. И из их вопля Эймир восстал, первый из всех существ. Гордый Эймир, жестоко убитый, из чьих костей, крови и мозга был сделан мир. Мир, где вы сражаетесь. Навеки наши кланы, дружба и любовь. Сделаешь это? Слава. Сегодня ты соединишь нас в один народ. Я очень горжусь тобой, Эймар. Вставай, Олаф. Пора протрезветь. Мой меч жаждет крови. Я готов идти в бой. Славно видеть в своем доме столько добрых людей. О, ты ничего не бьешь? Идем, найдем что-нибудь. Не могу. У меня дар для твоего отца. О, ну и ну. Наверное, стоит как два драккара. Дай сюда, я передам. Отец просил меня, Сигурд. Ну, как хочешь. Но ты останешься без меда. Сейд Валки в моем молоте! Браслет у тебя? Славно. Во время битвы на Северном пути его носил твой дед. Мама! Да. Покажем Сигурду, что мы вчера сложили из камней. Хорошая мысль. Сделаем это утром,
на рассвете. Иди, вручи подарок. Эйвор, стой! Навеки наши кланы, дружба и любовь. Спасибо, Эйвор. Отныне и навек я связан с тобой. Внемлите, залы королей. Помчится песнь конем морей. Поэтов мед я в чашу лью. Хвалу и честь тебе пою. Валькирий яростен полет, но храбрецов Вальгала ждет. Рок запоет и вспомнится. Предсказано. Завеса поднята. Ничто не истина, пока не отделится от ветвей Игдрасиля. Чужо остальных. Нет, любимый, не слушай. Если я сдамся, ты пощадишь их? Даю слово. Нет. Нет, Варин. Нет, Варин! Возьми свой топор. Нет!
вижу два разных потока данных, совмещенных в одной ДНК. Непонятно. Исправь или вытащи меня. Могу распарсить потоки фильтром. Подожди. Так, порядок. Точно? Не знаю, что случилось, но могу это обойти. Выбери один поток для стабильности. Есть и третий вариант. Анимус может смодулировать личность на основе мощности сигнала. Но решать тебе. Ладно, зафиксирую и пойдем дальше. В эпоху, где потоки синхронизированы. Сколько ты гонялся за мной, брат Волка? 18 зим? 17? Не обо мне ли твои сны? Те, что так жарки. А это помнишь? О, топор Варина. Оружие труса. Знак позора. Мало что я люблю так же сильно, как убивать им. Но я знаю, ты не склонишься. Будешь драться до самого конца. Этого я не позволю. Нет, ты будешь доживать свои дни в рабстве и унижениях. В муках. И подохнешь в одиночестве. Пусть его люди умрут! И пусть страдают! Эйвора, брата Волка, больше нет! Мир позабудет это имя! За тебя дадут много серебра. На корабль! Дернешься! Выколю глаза, ясно? Ветрадуют с юга! На север, потом на запад. Я что тебе сказал?
Так лучше. Я чувствую прилив сил.
Надо быть осторожнее. Что видишь, Сюнин?
Сдохни! Кьотви. Лучше им не попадаться. Бдительная тут стража. Ворона. Они там все как берсерки. Эйвор, брат Волка, убил десяток наших. Ха! Эйвор отведает хлыста. Сын Ярла Сигурд верно погиб в море. И скоро вороны исчезнут без следа.
осмотрись вокруг. Здесь лучше не шуметь. Thank you.
весь замерзнул. Выбираться из воды. Нападут, как только увидят. Thank you.
Звон железа. Где-то рядом идет бой. Да, старый пес. Ты жив? Да. Ускользнул в суматохе свалки. А с тобой что? Кьотви пожалеет, что хотел продать меня в рабство. Не сегодня. Я видел, как он взошел на Драккар в Авальдснессе. Отплыл на восток, а нас оставил. Наверняка еще можно всех спасти. Я найду их, а ты готовь корабль. Хочется славы? Думаешь, спасешь всех в одиночку? И о твоем подвиге сложат песню? Тогда я пойду на берег. Убью врагов, захвачу наш Драккар и подниму парус. Что скажешь? Нет, нет. Я сам туда пойду. Это куда опаснее. А ты поищи наших в доме. Вот, возьми. Мертвецу он ни к чему. Иди, встретимся у корабля. Покажи мне. Снес так и кишит людьми Кьотвии. У главных ворот меня могут заметить.
Исследуй местность. Здесь полно стражников. Длинный дом. Мои люди должны быть там. Где-то должна быть брешь. Дергаться и попаду по шее. Будет неприятно. А я рад напоследок устроить тебе неприятности. Жалкий трус! Развяжи меня и дай топор! Я ничего тебе не должен. Весь твой клан – треллы да пахари. Эй, ты! Положи свой топор или умри! Ты же должен плыть в Ирландию на корабле с рабами! Но если хочешь стать первой жертвой, Один будет только рад тебя принять. Ты сам виноват, Эрги. Умрешь быстро. Я продам тебя в рабство, Кель. На колени, и я пощажу тебя. Замолчи и дерись. Сдохни, мешок дерьма. Yeah.
На колени, и я пощажу тебя. Замолчи и дерись. Сдохни, мешок дерьма. Ugh.
Колени, и я пощажу тебя. Замолчи и дерись. Сдохни, мешок дерьма. Yeah!
Yeah.